Привет, MTV, добро пожаловать в наш сервис. Я сделал небольшую экскурсию для вас. Пойдемте. С 2013 года мы ремонтируем айфоны на выезде, а сейчас открыли сервис в центре города. А это наша зона ремонта. Мы сделали ее прозрачной, чтобы вы могли наблюдать за процессом и быть уверенным, что все честно. Также у нас представлен большой ассортимент товаров. Кабели, чехлы, беспроводные зарядки, защитные стекла и многое другое. У нас вы найдете то, что вам нужно. А это наша зона ожидания. Мы сделали ее максимально комфортной для вас. Телевизор и кофемашина скоро будут доступны. Ну вот и все, NTV. Спасибо, что зашли. Если у вас будут проблемы с айфоном, то ждем вас в гости. Сервисный центр Станислав. Нижний Новгород, улица Минина, 22/4.